Мы берем проволоку номер 24 или 26. На кончик лепим небольшое количество мастики, распределяя ее примерно на 1 см в длину. Сформированную капельку делим на 3 части. Диаметр готового рыльца должен составлять не более 1 см. На нижней части наклеиваем крошечный кусочек мастики в форме ромбика и создаем на нем 6 ребер с помощью пинцета. Чтобы слепить цветок, мы формируем из кусочка мастики шляпку с острым наконечником, а края тонко раскатываем во все стороны. Это один из 3 вариантов, которые я буду показывать в этом видео. Вырубкой с 5 лепестками вырезаем форму. Далее создаем форму колокольчика с помощью большого шарикового стека. Чтобы придать более округлый вид, мы небольшим шариковым стеком делаем углубления на каждом лепестке, создавая чашечки, и заодно вытягиваем кончики лепестков. Более лучшим вариантом будет воспользоваться вырубкой с острыми лепестками. Каждый лепесток мы как бы складываем пополам, создавая на них складки. Далее лепестки немного сгибаем во внешнюю сторону. Проволоку с сердцевинкой вдеваем в центр цветка и закрепляем у основания. Создаем небольшую ножку, чтобы цветок хорошо держался. Даем время на просушку. Во втором варианте мы используем шаблон, вырезанный из картона или из плотной бумаги. Рисуем полукруг и делим его на 5 равных частей. На каждой из частей сверху рисуем наконечник. Вырезаем ножницами. Чтобы шаблон был чистым, можно по этой форме вырезать еще один шаблон на чистом листе плотной бумаги. Готовый шаблон располагаем на мастику, раскатанной в форму полукруга. Вырезаем с помощью канцелярского ножа цветок. Низ центра должен быть более плотным, а края тонко раскатаны. Так же, как и в первом варианте, делаем углубления в каждом лепестке, создавая таким образом чашечки. Помещаем на поверхность какого-нибудь конуса, подходящего по размеру, и, смочив водой, соединяем края, закрепляя их. Нижняя часть цветка должна быть уплотненной, чтобы проволока хорошо держалась на ней. Между лепестками определяем слегка границы. А сами лепестки немного загибаем вдоль. Кончики слегка загибаем в стороны, чтобы немного раскрыть цветок. Третий способ подойдет тем, у кого осталась ребристая крышка от флаконов взбитых сливок. Надо ножницами вырезать из нее форму таким образом, чтобы получился цветок с 5 лепестками. Мы раскатываем мастику так же, как во втором варианте, и располагаем на внутреннюю часть самодельной формы. Лишнюю мастику сверху убираем. Получаются очень красивые изгибы. Надо только лишь сформировать ножницами края лепестков, сделав их заостренными. Если вам удобнее, то можно сделать так. При вырезке формы из крышки сразу сформировать заостренные кончики лепестков. Тогда уже форма из мастики будет с готовыми заостренными лепестками.
Далее мы вытягиваем на уплотненном центре мастику, формируя ножку, чтобы вдеть проволоку. Так же, как и в первых двух вариантах, создаем на лепестках чашечки. Соединяем две стороны между собой, склеив их водой. Далее делаем все то же, что и в первых двух вариантах. Для бутончика мы берем небольшой кусок мастики и делим его на 5 равных частей. Некоторые бутончики можно немного приоткрыть, а несколько сделать плотными закрытыми. Между лепестками делаем ярко выраженные бороздки. Так же, как и на цветок, вдеваем проволоку. Чтобы сделать совсем маленький, не раскрывшийся бутончик, достаточно сформировать конус размером полсантиметра и пинцетом создать 5 бороздок. Теперь мы обволакиваем каждый стебель цветков флористической тейп-лентой. Чтобы слепить чашелистики, мы берем зеленую мастику. Конус, сделанный из нее размером в 1 см, разрезаем на 5 равных частей. Немного расплющиваем каждый листочек. Получается чашелистик в виде звездочки. Вдеваем в центр чашелистика стебель и клеим у основания цветка. Теперь нам надо сформировать нижнюю часть чашелистика. Мы ее округляем и немного вытягиваем. Зубочисткой или деревянной шпажкой делаем бороздки по всей окружности. Можно слегка оживить колокольчики, затонировав краешки фиолетовым оттенком. Чашелистики также тонируем сухим красителем салатного цвета. Соединяем все цветы с помощью тейп-ленты с цветком на проволоке номер 22.
Если вы достаточно усидчивы и вас не пугает кропотливая работа, можно сделать небольшое дополнение. На стыке между основным стеблем и присоединенными к нему цветами мы наклеиваем крошечные листочки. Для этого раскатываем небольшой жгутик с заостренными кончиками и наклеиваем к каждому цветку. Стебель облицовываем зеленой мастикой. Тонируем сухим красителем салатного цвета.